Здравствуйте, дорогие друзья! Мы продолжаем серию наших обзорных сюжетов о Москве. Мы находимся с вами на Сущевском валу. Это у нас третье транспортное кольцо, внутренняя часть. И я предлагаю сегодня вам записать очередной сюжет, очередную поездку. Эта поездка будет проходить по Олимпийскому проспекту. Навигационные знаки уже как раз показывают, что мы на него выходим. Мы достаточно много с вами сделали разных сюжетов, которые доступны на канале. Я предлагаю вам объединить их как раз вот в такую поездку, а также показать, что окружает эти места. Ну а для тех, кто вновь появился на канале, в правом верхнем углу будут сделаны ссылки тех мест, которые мы с вами проезжаем. И перейдя по этим ссылкам, вы можете более подробно ознакомиться об этих местах. Посмотрите также наши зарисовки. Ну и также у вас будет уникальная возможность посмотреть, что окружает эти места и как их объединить в какие-то свои прогулочные, экскурсионные прогулки по городу. И все это мы с вами сейчас посмотрим и обсудим. Итак, с правой стороны появился собор Преображения Господня. Это у нас армянская апостольская церковь. Очень красивые виды. Многое можно для себя открыть нового. Ну а также для тех, кто более подробно хочет ознакомиться, есть официальный сайт, перейдя по которому вы увидите информацию и о религии, и о образовании, истории, культуре, диаспоре и библиотеке. Мы продолжаем наше движение по Олимпийскому проспекту. Нас будут сопровождать современные офисные здания, бизнес-центры. С левой стороны приветствует нас Азимут Отель Олимпик. И впереди уже появился спортивный комплекс, он же концертный зал Олимпийский. Немножечко он на реставрации, приводит его в порядок. Ну а с правой стороны Екатерининский парк. Мы с вами сделали здесь зарисовочку. Она будет доступна по вышеуказанной ссылке. И вы как раз видите, что большой Екатерининский пруд еще замерзший. Ну а более подробную, красочную, на мой взгляд, прогулку вы сможете увидеть, перейдя по ссылке, которую я приложил сверху. С левой стороны видна Московская соборная мечеть. Очень красивое здание в любое время года, а также погода эффектно смотрится. Очень красивая, насыщенная. Есть у нее официальный сайт. Можете перейти туда, ознакомиться с новостями, с обрядами, историей, посмотреть галерею, проповеди, экскурсии. Есть также магазины и много-много другое. Ну а с левой стороны появился Московский государственный академический театр «Русская песня». Тоже есть свой сайт, на котором вы сможете посмотреть афишу, узнать о самом театре, о студии, ну и также о билетах и медиа. Ну а с правой стороны появился уголок дедушки Дурова. Точно так же есть для наших маленьких друзей и их родителей информация, сайт. Там можно почитать и о самом театре, можно посмотреть, какие идут спектакли, какие репертуары, что и где проходят. Все это доступно по ссылкам, которые, в принципе, вы найдете в интернете по искомым словам. А с правой стороны появился Екатерининский сквер. Вот здесь вот мы добавим ссылочку. Здесь мы с вами гуляли, делали зарисовки, и более подробно вы сможете, пройдя по этой ссылке, посмотреть, что там происходит. А с левой стороны появилась церковь. Это у нас Троицкая церковь. И вот такие вот прекрасные виды уже здесь нам доступны. Впереди у нас появилась самотечная эстакада. Это у нас Садовое кольцо. Также на канале можно будет найти ролик «Виток вообще» по самому Садовому кольцу. Ну и вот такие вот виды напоминают европейские. Вот здесь я приостановился. Как раз вот подумайте, что могло бы вам это напомнить, какую страну. Будет интересно, оставьте отзыв. С удовольствием почитаю и отвечу на ваши комментарии, ваши наблюдения. Виды вдоль Садового кольца, и проехав под ним, мы попадаем с вами на Цветной бульвар.
Прогулка здесь тоже доступна. Конечно же, я приложу ссылку на Цветной бульвар. Мы сделали с вами здесь зарисовку. Здесь выход как раз из метро, торговый центр, и с правой стороны появляется цирк Никулина. Точно так же вы в интернете сможете найти официальную информацию, ознакомиться о самом цирке, о новостях, какие артисты выступают там, какая программа, билеты, сколько они стоят и многое-многое другое. Ну а после цирка или до цирка, до представления вы сможете прогуляться как раз по Цветному бульвару, которую я вам покажу обязательно, перейдя по этой ссылочке. Ну и также прогуляться в сторону памятника солдатам правопорядка, который мы с вами сейчас видим. Ну и в дальнейшем углубиться, если вам этого будет мало, если вам будет мало такой прогулки, хотя она будет интересной и насыщенной, вы можете продлить ее, перейдя на Бульварное кольцо, которое мы с вами пересекаем. Тоже можно найти на канале поездку, которая практически по всему Бульварному кольцу была нами записана. Ну и далее мы с вами выходим на Неглинную улицу. Вот так вот она выглядит. Старенькие фасады вперемешку с какими-то новыми, какими-то современными зданиями. Вот так вот выглядит старая Москва. И уходить мы будем с вами с Неглинной улицы на Рахмановский переулок. Направо мы поворачиваем и как раз попадаем на одностороннее движение. Это еще раз у нас Рахмановский переулок. Очень красивые фасады, ну а в солнечную яркую погоду они будут намного естественнее, намного красивее, насыщеннее, интереснее. Прогулочные широкие тротуары, красивые столбы, подсветка вечерняя, все это дает очень интересные виды на улицу Петровки, по которой мы с вами движемся. И здесь мы тоже с вами делали зарисовочки. Я приложу обязательно ссылку. Вы посмотрите в вечернее время, насколько здесь красиво, ярко. Поперек как раз проходит улица Кузнецкий мост, которая, вот вы видите, уходит вправо и влево. Вправо у нас в сторону Камергерского переулка. И вот приложу здесь ссылочку, перейдя по которой вы сможете все это дело более подробно посмотреть, оценить, возможно, прокомментировать. Буду рад этим наблюдениям. Ну и по левую руку от нашего движения Кузнецкий мост уходит в сторону детского магазина центрального, а также Лубянской площади. А с правой стороны у нас появились стены Большого театра. Вот так вот он выглядит сбоку. С левой стороны у нас центральный универмаг Москвы ЦУМ. И мы с вами вышли на Театральную площадь. Очень интересный сюжет был записан мною здесь в момент светового шоу. Обязательно найдите, посмотрите. Просто настоятельно рекомендую новые возможности, новые технологии. И как раз на Большом театре, на мой взгляд, это очень интересно, с эффектным звуком. Все это доступно тоже на моем канале. Давайте так, что-то я приложу сверху в виде ссылок, а что-то приложу к описанию. Красная площадь. Мы достаточно много сделали сюжетов. Ну и вот так вот мы с вами вышли уже на Театральный проезд. Центральный детский магазин с левой стороны. Ну а впереди появилась у нас Лубянская площадь. Здесь тоже были достаточно много интересных сюжетов, которые мы с вами записали. Ну и общую поездку я приложу. Обязательно пройдите, посмотрите. А с правой стороны уже появился у нас Политехнический музей. Он уже раскрылся от лесов. И я обязательно сделаю дополнительный сюжет вокруг него. Он стоит того, как изменилось это все, что его окружало. Мы долгое время провели в ожидании, и наконец-то это все дело нам будет доступно. Фундаментально известные здания,
московские красивые улочки с разными инфраструктурами, с разными домами, красивыми фасадами. Все это вот доступно вам здесь по улице Большая Лубянка, по которой мы с вами движемся. Очень красивая архитектура, много интересного можно для себя здесь открыть, много сделать разных зарисовок, как и в дневное, в утреннее, в вечернее время. И даже сейчас, в отсутствии как таковой погоды, начинается немножечко капает снег, вот снежинки летят, такие капельки остаются на стекле, но это не дождь, а именно снежинки. Вот так вот убран уже город, вот так вот он уже готов. Скоро появятся кафешки, откроются какие-то ресторанчики, и здесь будет совсем все по-другому. Ну, позвольте на этой нотке закончить свою очередную зарисовочку. Переходите по ссылкам, которые вы видите на экране. Ну, а я буду рад вашим комментариям, вашим наблюдениям и мое традиционное «ну а пока».